Ладно, тогда надо двумя руками держать. Сандра, Сандра, белку уйдет, что белка там бьет. Белка! Ты зачем мамку ешь? Мамка невкусная, старая и грустная. Вот смотри, как выглядит твой папка, вот так примерно, с гривой. А кот вышел. Стыжа, иди, играй. Ты такого же цвета почти что. И в пяточку. Догоняйте. Они подумают, что ты свой. Может быть. Маловероятно, конечно. Санта, иди сюда. Санта, не надо ловить стыжи. Иди жопу поцелую. Иди. Здрасте. Твою жопу надо целовать? Иди. Где? Где? Да давай. Прям. Все, жопы. Жопы. Сладкие жопы. Сами какают уже. Сами. Молодцы, научились. Вот, сладкие мои. Санка. Не стой, иди мой. На голову теперь будете на меня залазить, да? Ну давайте, идите. Залазь. Санта, Сандра. Ты сюда. Оп. Куда? Вы сейчас все ноги отключите мне, да? Свяжут меня, сейчас и свалят. Свяжут и свалят. Это военная хитрость львиных, да? Сандра, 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 иди сюда. Я в домике спряталась. Санта свалила, нет, а Санта в кусты, Сандра туда, к белке. Там она белку увидела, теперь она ее пасет. Вылезай. Белка. Санта, Сандра. Пусть поводок отпустим. Сейчас говорит, пойду собак ловить. Сандра, иди сюда. Санта. Не пришла Сандра, Сандра пришла. Сандра, Кассандра. Нет, папа, скажи, две сестры. Две светлых поездки. Вот так. Привью вас, потом на речку пойдем. Надо им шлейки соорудить, потому что не очень удобно. Вот так в отношении. Подростки будут выскабливаться из них. Дядя, кто жует? То поводки жует вообще-то, фух. Разве мамка разрешала вам это делать, а? Ну, разве мамка это разрешала делать, Сандра? Иди, иди, иди. Иди себя поешь. Себя поешь. Санта? Санта. Видишь, они туда все. Санта. И жопоньки. И зачем ее ведешь? Себя ведешь за поводок сама.